Ширина портала будет 1,80 м. Вот начал делать приточный канал. Для этого я сделал два вот таких вот отверстия в газоблоке. Доброе утро. Приветствую всех подписчиков канала Пламя. Олег Михайлович, привет. Меня зовут Олег. Я делаю проекты по комплексы барбекю, казан. По проекту Олега Михайловича. Живу в Краснодарском крае, в станице Выселки. На данный момент работаю в Тверской области, Калязинский район, деревня Рог такая есть. Делаю вот человеку охотник комплекс, на заднем плане видно вам. Мы еще не закончили, ждем двери на коптильню. Это все тоже по проекту Олега Михайловича. Я у него приобрел проект и по нему делал вот такие дела. И делаем вон, вам видно, начал камин. Вот этот черный, это лицевой кирпич. Это будет сначала внизу дровник. Свой будем затирать потом. Сейчас хочу выровнять вот этот красный ряд сзади, который весь внутри. А на нем уже буду выводить приточные каналы. Приточные каналы пойдут вот с этой стенки, потому что улица там. Сделал 4 ряда. Это будет дровник у нас. Ширина портала будет 1,80 м. Раскладку делал изначально. Брал вот этот угол дома. По раскладке у меня получилось, я от угла у меня получилось 3,04 расстояние сюда. 3,04 расстояние сюда. Вон они метки, если вам видно. Дальше я натянул нитку от этих меток туда и вот в этот угол. Потом нашел центр. Еще кирпича не было. Высчитал на стенке диагонали все. Поймал диагональ и начал от центра делать раскладку целым кирпичом. Поняли почему. Чтобы не было потом кладки, чекунцов, обрезок, и чтобы вверху потом было без чекунцов, чисто половинка целая кирпичина. Выгнал. Сейчас пока остановился, сейчас буду делать приточные каналы. Приточные каналы у меня будут с этой стороны. Два приточных канала. По проекту 14 сантиметров на 14. Два притока. Один пойдет сюда, а один пойдет за дровником и вот сюда, где будет под самотной кладкой. Швы вот затертые, черные, если вам видно. Тут не затертые еще. Ложу на песчано-цементную смесь. Вот еще не замешивал. 1 к 3 делаете. Одно ведро цемента, 3 песка. Все вот эти, где будет у меня арка, где перевязки нету, я связываю все вот здесь, вот здесь, вот здесь. Подвесы от гипсокартона. Вот начал делать приточный канал. Для этого я сделал два вот таких вот отверстия в газоблоке. Там пока с улицы маленькие, там уже отделка идет. Пока так вот вырезал, выдолбал. Там потом с улицы сделаю решетку найдем, неважно, это уже мелочь.
Потом нашел вот такой вот уголок. Пластина 40-я. Видно вам, да? Тут размеры взял. И вот с пластин такие крышки еще сделал со сварки. Видно вам, да? Вот такие. Потом я буду, ну, вот так вот подставлять. Вы уже поняли. И привариваться будет трубка, но ее пока нету в наличии. Трубка, которая, я дальше покажу, когда приедет, видео сниму. И пойдет вот туда она. Тут будет за кирпичом, который итальянский, вот этот, за ней, задвижка. Открыть-закрыть. Ну, пока так. Дальше будем видео снимать. Удачного всем дня.